Всем привет, ребята, с вами я, последний живая шоколадка. Сегодня ролик по поводу самого огромного костра, который я видел в жизни. Смотрите на него, какой же он огромный. Не знаете, где он был разжёг? Он был разжёг в лагере Янтарь. Такой лагерь можете найти в интернете, посмотреть. Вот в конце смены вот такой костер сжигают. И вот такой огромный костер. Это пиздец просто. Вы когда-нибудь такой костер видели? Пожалуйста, напишите в комментах. Кто-нибудь если вы тоже ездили в этот лагерь, напишите в комментариях. Я вас всех жду. Друзья, вон молочный палочка. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем спасибо за просмотр и всем пока.